Хочу рассказать вам об истории, которая произошла со мной в 13 лет. Было лето, и родители отправили меня в деревню к бабушке. Мне очень нравилось проводить там время. В деревне у меня было много друзей, каких не было в городе. Мы там могли играть с утра до ночи, и никто не переживал за нас, ибо в деревне было тихо и безопасно. По крайней мере, мне так казалось раньше. Сейчас мне 18, и я до сих пор с ужасом вспоминаю те события, которые порой не дают мне спать по сегодняшний день. Недалеко, примерно в 100 метрах от деревни, была опушка леса. Мы там часто играли с Лехой и Димой. Это были мои друзья детства. Если пройти вглубь леса, то там, в самом конце, есть небольшая речка, где мы любили купаться. Через лес нужно было идти минут так 10. Как-то раз ко мне зашел Дима и позвал меня искупаться. Он сказал, что Леха уже пошел к озеру и будет нас там ждать. Не раздумывая, я взял с собой полотенце и плавки. Затем мы с Димой пошли купаться. Уже темнело, было где-то 6-7 часов. Для нас характерно было выходить на улицу именно в это время суток, ибо днем на улице было невыносимое пекло. Дима предложил сходить к нему. Я согласился, и мы пошли к его дому. Он зашел и не выходил минут 10. Мне показалось это необычным, и я постучал в окно, чтобы поторопить его. Никто не выходил. Прошло еще минут 20, и я был очень зол. Долго звал его и думал, что закидал его. Развернулся и решил пойти в одиночку. Подумал, что все равно меня там ждут. И я молча прошел через лес. На улице уже темнело, а назад идти уже не было никакого смысла. «Ну, хоть искупаюсь разок», — подумал я. Когда я пришел на место, Леха сидел около берега. Он посмотрел на меня злым взглядом и сказал: «Где ты был? Почему, когда я пришел, тебя здесь не оказалось? Куда ты ходил?» Я вообще-то дома был». «В смысле дома? Мне Дима сказал, что ты здесь и ждешь меня». «Ты серьезно? Он мне сказал то же самое, только про тебя». «Да? А где он?» «Не знаю. Он зашел домой и не вышел после этого». И тут он посмотрел на меня удивленным взглядом. Минутная пауза. «Зачем вы надо мной прикалываетесь?» — спросил он. «Это вы надо мной прикалываетесь», — ответил я. «Как тогда он позвал нас двоих одновременно? Откуда я знаю?» И тут сзади послышались шаги. Я обернулся и увидел Диму. «Ребят, что за дела? Почему вы позвали меня сюда, а сами пропали?» — спросил он. Мы с Лехой переглянулись. Стало немного жутко. «Что происходит? Почему вы молчите?» — сказал он. «Слушай, зачем ты позвал меня сюда, а сам пропал?» — спросил я у него. «Ты рехнулся? Вообще-то это ты меня сюда позвал». Уже стало довольно темно и все более жутковато. Мне все это казалось одной большой шуткой. «Как хорошо, что вы сюда пришли», — послышалось сзади. Мы обернулись и окоченели от ужаса. В нашу сторону шел горбатый старик невысокого роста. У него в руках была веревка. Медленным шагом, прихрамывая, он шел в нашу сторону. «Ты кто?» «Ребят, уже реально не смешно», — сказал я и начал постепенно уходить в сторону деревни, одновременно не отводя взгляд от этого человека, который медленно шел в нашу сторону. На секунду он остановился, опустил голову и начал кашлять. Мы с ребятами тоже остановились. Не знаю, как они, а я отчетливо помню, как мне было жутко в тот момент. Аж ноги тряслись. Он поднял голову и начал стремительно бежать в нашу сторону. Мы начали убегать от него, что есть мочи. Бежать было сложно. Было очень темно. Я помню, как спотыкался и чуть ли не падал. Я совсем не обращал внимания на ребят, которые бежали позади меня. Вдруг Дима сказал: «Где Леха? Ты его видишь? Где он?» «Не знаю.
Я не вижу его рядом. Мы выбежали из леса с Димой и остановились. «Где Леха?» «Он вроде бы бежал сзади, потом резко пропал», — ответил я. «Блин, что нам делать? Надо идти за ним. Мне жутко. Кто этот человек? И что он вообще тут забыл? Что он от нас хочет? Откуда я знаю? Пойдем искать товарища». Мы неохотно пошли снова в лес. Шли медленно, бесшумно. Нам было очень не по себе. «Найдем его, и сразу вон отсюда, ни ногой больше сюда», — произнес я. Вдруг мы услышали крики. Это был голос Лехи. Сначала мы остановились, а затем побежали в сторону его крика. Он очень громко орал. Нам было очень жутко это слышать. Вдруг он затих. Мы пробежали еще немного в сторону, откуда доносились звуки. Я нащупал на земле пару больших камней на случай, если придется обороняться. Следующее, что мы увидели, повергло нас в шок. На ветке висел повешенный Леха. Сработал инстинкт. Детский, но в то же время животный инстинкт. Мы побежали вон из леса. Нам было настолько жутко, что мы даже ни слова не сказали, пока бежали. Выбежав из леса, мы сразу же рассказали обо всем родителям. Вся деревня была поставлена на уши. Родители Лехи были в шоке. Его мать сильно плакала. Обыскали весь лес, но ни старика, ни тела так никто и не нашел. С тех пор я больше не ездил в деревню, да и с Димой не общался. Прошло несколько лет. Мне позвонил Дима. Я был очень рад услышать его голос через столь длительное время. Он предложил приехать в деревню, как в старые времена. Про Леху мы старались не вспоминать. Уж больно сильно в то время этот инцидент ранил нашу детскую психику. Через пару дней после звонка, на выходных, я приехал в ту самую деревню. Мы долго разговаривали обо всем. И я решил прогуляться по деревне. Дима сначала отговаривал, а потом предупредил меня не ходить в тот лес. «Ерунда, не переживай», — сказал я и вышел из дома. Гулял я минут 20. Уже темнело. Проходя мимо опушки, я остановился и долго стоял, вспоминая о Лехе. Что же случилось в тот день? Мне очень интересно узнать, чтобы лучше все проанализировать, лучше все понять. А вдруг мои мысли перебил некий звук. Из леса донесся кашель.